Уважаемые друзья, добрый день. Я рад приветствовать и поздравить вас с большим знаменательным событием – закладкой на Балтийском заводе нового атомного ледокола, которому будет присвоено славное имя «Сталинград». Это еще одна дань памяти и несгибаемому мужеству защитников и жителей Волжской твердыни, доблести и отваги участников грандиозного сражения, которое во многом определило исход не только Великой Отечественной, но и всей Второй мировой войны. Без преувеличения повлияло на судьбу человечества. Сегодняшняя дата закладки нового мощного ледокола по-особому значима. Именно в эти дни в ожесточенных боях за Сталинград произошел коренной перелом. Началась наступательная операция советских войск, которая завершилась окружением и полным разгромом группировки врага. Из берегов Волги наши войска неудержимо пошли вперед, к победе. Уверен, что новый ледокол «Сталинград» будет достойно носить это гордое имя. Работая в суровых условиях Арктики, прокладывая путь через льды, станет еще одним символом таланта, силы, созидательной энергии нашего народа, его способности ставить перед собой и воплощать в жизнь самые дерзновенные планы, выстоять в самые тяжелые времена. Сегодня Россия активно и последовательно развивает свой уникальный ледокольный флот, пополняет его современной техникой. В этом, несомненно, огромная заслуга наших замечательных корабелов, ученых-атомщиков, инженеров, конструкторов, рабочих и специалистов разных профессий. Спасибо за ваш огромный труд, за нацеленность на максимальный результат. Именно благодаря вам Россия сегодня единственная страна в мире, способная вести серийное производство, строительство мощных, надежных атомных ледоколов. И что принципиально, на базе собственных отечественных технологий. Так ледокол «Сталинград» станет 6-м серийным кораблем в своем проекте. Первые 4 ледокола, головной ледокол «Арктика» и 3 серийных судна «Сибирь», «Урал», «Якутия» уже успешно несут вахту в арктических водах, обеспечивают проводку грузов по трассам Северного морского пути. Строительство еще 2 ледоколов этой серии «Чукотка» и «Ленинград» продолжается на Балтийском заводе. Объем работы впереди большой. Уверен, что она будет идти ритмично в соответствии с заданными сроками. Будем и дальше, несмотря на все текущие сложности, вызовы, наращивать возможности нашего ледокольного флота, развивать отечественное судостроение, создавать прорывные научно-технологические заделы. Задачи перед нами без преувеличения исторические. Важно последовательно усиливать позиции России в Арктике, в полной мере реализовывать логистический потенциал нашей страны, обеспечить развитие перспективного трансарктического транспортного коридора от Санкт-Петербурга до Владивостока. И, конечно, от ледоколов, судов высокого ледового класса, от развития инфраструктуры арктических портов прямо зависит комплексное обустройство арктических городов и поселков, создание здесь новых рабочих мест, повышение уровня и качества жизни людей. Все это входит в число наших ключевых приоритетов на годы вперед. В завершение хочу пожелать славному коллективу Балтийского завода, работникам Объединенной судостроительной корпорации, Росатома, других компаний, которые задействованы в этом проекте, всем, кто вносит свой вклад в освоение Арктики, в укрепление и развитие России, успехов. Всего самого доброго. Пожалуйста, Алексей Евгеньевич, прошу вас. Спасибо большое, уважаемый Владимир Владимирович, дорогие коллеги, друзья, глубоко уважаемые ветераны. Владимир Владимирович, вы уже сказали в своем выступлении, что мы закладываем атомный ледокол в знаковое время. В эти ноябрьские дни 1942 года началось победное наступление советских войск под Сталинградом, ознаменовавшее начало коренного перелома в Великой Отечественной войне. Чуть ранее, 28 сентября 1942 года, когда еще шли
ожесточенные бои за Волжскую твердыню Госкомитет обороны принял решение об организации работ по урану, фактически перезапустив атомный проект в нашей стране. Конечно, не совпадение, но операция по наступлению советских войск под Сталинградом получила кодовое название «Уран». Поэтому название атомного ледокола «Сталинград» совершенно не случайно. Это знак глубокого уважения к памяти наших героических предшественников и в год 80-летия Великой Победы, и в год 80-летия атомной промышленности мы чувствуем это особенно остро, особенно сильно. И намерены, конечно, твердо продолжать их дело, укреплять силу и мощь России, обеспечивая ее безопасность, развивая мирные ядерные технологии, которые гарантируют наше лидерство в арктическом регионе. Мы уже сейчас передаем опыт молодому поколению. Сегодня здесь на стапеле находятся студенты Государственного университета морского и речного транспорта имени адмирала Макарова, колледжа судостроения, участники экспедиции к Северному полюсу ледокол знаний и, конечно, дети сотрудников Балтийского завода и Атомфлота. Этим ребятам предстоит продолжить огромную работу в развитии арктического судоходства, укрепляя позиции нашей страны как великой морской державы. И в год юбилея Великой Победы эта связь времен особенно символична. Уважаемый Владимир Владимирович, разрешите вас проинформировать, что текущий объем перевозок по СМП в этом году на уровне рекордного прошлого 2024 года. При этом растет активность в СМП и есть много новых достижений. В первую очередь это рекорд по транзитным перевозкам, которые достигли 3,2 миллиона тонн. Особый рост отмечаем в объеме транзитных контейнерных грузов. Состоялось уже 23 международных рейса, в 1,5 раза больше, чем за весь 2024 год. И объем тоннажа контейнерных грузов вырос в 2,6 раза, достиг рекордных 400 тысяч тонн. Очень важно подчеркнуть, что запущен первый в истории СМП международный регулярный контейнерный транзит. В сентябре этого года из китайского порта Нинбо через Арктику отправился контейнерный рейс с заходами в порты европейских стран. Уважаемый Владимир Владимирович, от лица всех моряков Арктического атомфлота хочу поблагодарить вас за строительство и обновление атомного ледокольного флота нашей страны. Он по праву является гордостью России. На сегодняшний день на службе в Арктике, вы об этом сказали, 8 атомных ледоколов, половина из которых 4 ледокола нового поколения. По вашему поручению строится еще 4. Это олицетворение нашего полного технологического суверенитета в создании и эксплуатации передовых реакторных установок для флота, имеющих ключевое значение в освоении Арктики. Важно отметить, что такого количества ледоколов одновременно не строилось никогда, даже в самые тучные советские времена. Владимир Владимирович, сейчас вы ставите перед нами новую цель – создать на основе СМП трансарктический транспортный коридор. Это задача огромного масштаба, планетарного масштаба. Ее решение позволит укрепить лидерство России в Арктике, обеспечит реализацию национальных проектов в высокоширотной зоне и заложит основы логистического суверенитета Российской Федерации. Спасибо вам за доверие, Владимир Владимирович. Мы сделаем все, чтобы его оправдать. Спасибо. Слово предоставляется генеральному директору акционерного общества «Объединенная судостроительная корпорация» Андрею Сергеевичу Пучкову. Уважаемый Владимир Владимирович, дорогие участники церемонии, Объединенная судостроительная корпорация продолжает строить уникальный атомный ледокольный флот в интересах нашей страны. Сегодня мы вышли на беспрецедентные показатели. Закладка этого ледокола Сталинграда приводит к тому, что мы строим самую большую в истории нашей страны и в истории мира серию из 7 ледоколов. Только за прошедшие 2 года, Владимир Владимирович, под вашим руководством спустили на воду атомоход Чукотка и заложили ледокол Ленинград, а за последние 5 лет, как вы сказали, передали заказчику 4 атомохода. Мы вышли на ритмичную работу и существенно сократили срок строительства атомных ледоколов с 7 до 5 лет. Таких темпов мы, в том числе благодаря внедрению передовой производственной системы, переходу на технологии крупноблочного строительства и, конечно, самое главное, как я сказал, выходу на большую серию. Сегодня балтийцы, освоившие серийное строительство, значительный рост производительности труда и эффективно применяют уникальные отечественные технологии. Это дает уверенность в собственных силах и в возможностях страны. В тесной кооперации с атомщиками, конструкторами и проектировщиками мы будем и дальше наращивать темпы этой работы и готовы продолжить серию.
Пользуясь случаем, хотел бы обратиться к коллективам Балтийского завода и Росатома, к нашей кооперации и поблагодарить за ваш труд и самоотдачу. Мы хорошо понимаем свои задачи, связанные с реализацией государственных планов по развитию Арктики, сделаем все необходимое, чтобы завершить строительство атомохода «Сталинград» в срок. Не подведем. Уважаемый Владимир Владимирович, ваша поддержка позволяет нам преодолевать и обеспечивать Россию современным и надежным флотом. Спасибо вам за это. Спасибо. С нами на связи глава региона, хранящего память Сталинграда. Слово предоставляется губернатору Волгоградской области Андрею Ивановичу Бочарову. Добрый день, уважаемый Владимир Владимирович. От имени жителей Волгоградской области, нашего дружного, сплоченного ветеранского сообщества, молодежи, участников специальной военной операции, благодарю вас за принятое решение о присвоении флагманскому ледоколу Российского Арктического флота имени легендарного непокоренного Сталинграда, символа Великой Победы, символа мужества, героизма и отваги многонационального народа нашего большого Отечества. Символично, что строительство атомного ледокола «Сталинград» начинается накануне 19 ноября, дня начала контрнаступления советских войск под Сталинградом, завершившего 2 февраля 1943 года победой советского народа в Сталинградской битве. Сделан еще один важный шаг в сохранении исторического наследия нашего народа. Уважаемый Владимир Владимирович, в мероприятиях по закладке атомного ледокола «Сталинград» в Санкт-Петербурге принимает участие представительная делегация Волгоградской области, которая готова передать на вечное хранение на атомном ледоколе «Сталинград» капсулу со священной землей Мамаева кургана, легендарного и непокоренного героического Сталинграда. Спасибо. Спасибо, Андрей Иванович. Спасибо. Вспомним тех, кому мы обязаны самой возможностью строить будущее. Сегодня на церемонии присутствует ветеран Великой Отечественной войны, участник Градской битвы Павел Петрович Винокуров. Павел Петрович, вам слово. Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые гости, для меня, участника оборонительных боев под Сталинградом, большая честь участвовать в этом значимом для нашей страны событии. Мы воевали, чтобы у вас, ваших детей, внуков и правиков всегда было над головой безоблачное, спокойное небо. И сегодня, глядя на мощную технику и ребят, которые обеспечивают выполнение специальной военной операции, я вижу, что наш дух народа нашего не сломлен. От имени участников Великой Сталинградского сражения хочу поблагодарить вас за то, что вы храните память о Великой Отечественной войне, о живых и погибших в войне.
пусть этот атомный ледокол Сталинград также стойко и мужественно прокладывает путь в Северном Ледовитом океане. Держите курс. И помните, за вами Россия. Передаю капсулу для вечного хранения с землей, священной землей Мамаева кургана, пропитанного кровью защитников Отечества. Спасибо большое, Павел Петрович. Спасибо вам большое за ваши слова. Хочу сказать искренние слова благодарности не только вам, но всем вашим однополчанам, которые не только отстаивали нашу Родину, но и в послевоенные годы сделали все для ее возрождения. Спасибо за то, что вы вспомнили участников специальной военной операции. Они и мы все вместе, так же, как и вы, всегда будем помнить, что за нами Россия. Благодарю вас. Уважаемый Владимир Владимирович, дорогой Павел Петрович, конечно, мы будем хранить как зеницу ока эту святыню, где она благословит наш будущий ледокол, будет на его борту. А сейчас, уважаемый Владимир, просим вашего разрешения. Разрешение на установку закладной доски атомного ледокола «Сталинград». Разрешаю. Почетное право установить закладную доску предоставляется Игорю Михайловичу Рудене, полномочному представителю президента Российской Федерации в Северо-Западном федеральном округе, Алексею Евгеньевичу Лихачеву, генеральному директору Государственной корпорации по атомной энергии «Росатом», Павлу Петровичу Винокурову, ветерану Великой Отечественной войны, участнику Сталинградской битвы, Даниилу Кононову, участнику арктической экспедиции Росатома, ледокол знаний. Церемония закладки 6-го серийного универсального атомного ледокола «Сталинград» объявляется завершенной. Дорогие коллеги, друзья, хочу вас поздравить еще раз с сегодняшним событием. Вполне естественно, что в год 80-летия Победы в Великой Отечественной войне мы, закладывая новый, мощный атомный ледокол, который, безусловно, будет вносить существенный вклад в развитие экономики Северного морского пути, судостроения, присваиваем ему имя Сталинград. И мне очень приятно
Хочу еще раз поблагодарить ветерана Великой Отечественной войны, участника этого сражения Винокурова Павла Петровича за его участие в нашем сегодняшнем мероприятии, в сегодняшней церемонии. Это говорит только о том, что поколение победителей всегда в строю. И сегодня Павел Петрович вместе с нами и выполняет важную миссию. Это судно, этот корабль будет гордо носить имя Сталинграда, который вы защищали, Павел Петрович, так же, как и всю нашу великую Родину, и будет выполнять свою благородную миссию уже на новом поприще, на мирном поприще, но уверен, с таким же результатом и с такой же отдачей, как это делали вы и все фронтовики, защищая нашу Родину. И восстанавливая потом, как я уже сказал, экономику, народное хозяйство нашей страны в послевоенные годы. Всем участникам сегодняшней церемонии слова благодарности, и говорю это с надеждой на то, что все наши планы будут, безусловно, исполнены. Спасибо.